привольной рощи, Я все с себя содрать готов, Топясь в снегу, заживший проще, И всей дрожащей ноготе Я мир узнала, правду встретя, Смеясь на ворона как те, Хотя сама ворлица метила. Являлось запирание глаз Первейшим хобби жизни всей, Я от судьбы ушла не раз, Хотя она кричала «Эй!» Уже теперь мне не заснуть, Смотрю и жабой зенки пучу, Стопа вбирает жадно путь, Песок часов минуты сучит, а я вдыхаю, я дышу, схожу с ума в восторге пьяном. Чего же я себя лишу? Любой удел гнездо изъянов, любая свалка пустошь снов. История тьма и память мира, и я как будто бы готова запеть восторженно. Что лира? Все это долгий разговор, бескрайний кладезь обожаний. Любовь к земле мой приговор, я лишь раба ее желаний. Мне казалось, зима не уйдет. Словно в мухе к нам липнут привычки, я, бужда... я блуждала в тумане, и вот солнце в небе пылает без спичек. Я открыла сегодня окно и вдохнула немного свободы, захмелев, не лакая вино, погружаясь в журчащие воды. Прикасаясь к цветущим бутонам, обнимаясь с древесной корой, снова песня летит перезвоном, украшает мир нежной порой. Весна Порхает в воздухе свободно, Меня парить зовет с высь, Бродить меж трав, коли то угодно, Дурными думами себя не грызть. Здесь есть простор, отрада и свобода, Себе в угоду можно мысли отпустить, Раскинув руки под великим небосводом, Про все забыть, мечтать и просто жить. Я слышу хохот на блаженствующих лицах, Я вижу боль, страдания и кровь, Но это все поспешно растворится во времени, и воплотиться вновь Природа пробуждается от комы Немого сна в заснеженной дали И человек естественным ведомый Себе родиться и уйти велит Сейчас я здесь Дышу, моргаю, здесь слышу Как плещется по венам буйна кровь И хочется лететь мне Выше, выше Покуда круг не затворится вновь Еще один рассвет дарует силы Мелодии чарующий поет Зачем же я не говорю спасибо За каждое падение и взлет я преклонюсь пред замечательным сегодня Как освещала все забытые вчера Как жизни поворот на смех не поднял И для себя я радости нашла Так почему же я не говорю спокойно Немного улыбаясь и паря Над этой суетой скандалов, воин И прочего от бывшего старья Не для того цветы растут из почек Трава раскинулась на смершейся земле Нам всем и каждому, хотя бы между прочим Не лишне вспомнить о покое и добре